Витаю вас. В эфире программа «Наше здоровье» и я, ее ведущая, Татьяна Горенко. По тему нашей программы присвячиваем такие специфичные хвороби, как атопичный дерматит. В чем его особые Яким и каким является оптимальный курс лечения? Послушаем комментар фахитета дерматологов. Прежде всего, хотелось бы сказать, что в рамках работы дерматологической службы Украины на этой неделе проходила действительно школа атопического дерматита, которая прежде всего была направлена на более обознанность населения о этой проблематике, о проблематике сохранения, скажем, целостности кожного покрова, как с этой проблемой бороться, о недопущении каких-то пусковых механизмов к развитию заболевания, о социальной дискриминации, отсутствии социальной дискриминации, особенно у детей школьного, скажем, поколения. И ну, действительно, что проблема существует, эта проблема развивается с, как социум как бы геометрической прогрессии. И несмотря на то, что э, имеем все рычаги влияния, эта проблема актуализируется. И на, ну, на самом деле иногда бывают инвалидизирующие проблемы, особенно это у деток младшего возраста. Ну прежде всего, что такое атопический дерматит? Естественно, это заболевание, которое характеризуется проявлениями кожными. Вот, склонность этого заболевания есть генетическая, поэтому нужно помнить о том, что если кто-то из родственников болел, заболеванием на аллергию, то мама в период беременности должна помнить о том, что она носит в себе ребенка и может эту наследственность передать своему ребеночку. И естественно, это заболевание чаще всего начинается в детском возрасте. Раньше мы говорили о том, что это был эксудативный катральный диатез, это был диффузный нейродермит. Это, скажем, объединили эти понятия. Сейчас это называется атопический дерматит. Естественно, оно бывает дебютирует в детском возрасте до 6 лет. Это заболевание как самостоятельно может пройти, так и перейти в хронический какой-то воспалительный процесс кожи в более старшем возрасте. Вот. И опять-таки я говорю что, о том, что оно может как самостоятельно разрешиться, так самостоятельно превратиться в какой-то хронический, скажем, зудящий дерматоз. Проявляется это заболевание, как я уже сказала, чаще всего это в детском возрасте, это высыпание, которое локализируется на голове, на шее, на ручках, на ножках, красные высыпания. Ну, чаще всего эти высыпания, к высыпаниям присоединяется вторичная инфекция, может быть процесс мокнуть естественно характерным признаком, это признак появления зуда кожи, ребенок может становиться раздраженным, нарушение сна может быть, отсутствие веса даже может быть, быть и ну самое, самое страшное, что этот процесс может поражать весь кожный покров, поэтому генерализация процесса она очень тяжелая, очень скажем может приводить даже к реанимационным мероприятиям. Вот. Но ну, нужно помнить о том, что естественно, чем раньше ты обратился к этой, с этой проблемой к врачу дерматологу вот, и чем раньше ты ну, начал ухаживать за своей кожей, тем быстрее и легче может протекать это заболевание. Ну, еще важно помнить о том, что, к сожалению, наши пациенты заведомо приходят уже как бы леченные. То есть это неправильно, это дает врачу какие-то ограничения, это невозможность, неправильность назначения каких-то препаратов теми же фармацевтическими сотрудниками. Или это соседка сказала, родственники подсказали какие-то... А где прочитали. Ну, на самом деле, конечно, проблема это, естественно, врачебная, только врачебная, и проблемы потери, скажем, воды в организме, потери жидкости, из-за чего, скажем, развивается аллергия. Ну, в дальнейшем это сухость кожи. Естественно, эту проблему раньше начинает лечить доктор. Естественно, эта проблема может, скажем, практически исчезнуть ну, на долгое-долгое время или вообще исчезнуть. Влияние, скажем на на атопический дерматит как внешних так и внутренних факторов конечно нельзя об этом не поговорить аллергия чаще всего развивается на пищевые аллергены то есть это на продукты питания это на какие-то бытовые красители на какие-то э, составляющие которые ну, входят скажем в ингредиенты продуктов питания которые мы с вами употребляем или которые мы уже покупаем в качестве готового продукта поэтому для того чтобы правильно определить естественно на какой-то продукт питания или это на какой-то бывает на козье молоко бывает ну, абсолютно разные виды аллергии вот нужно естественно вести пищевой дневник если это в маленьком возрасте мама для себя записывает, какой, какую, какие продукты она ребеночку дает, потом оценивает визуальные кожные покровы по пятибалльной системе. И методом исключения, естественно, можно определить, на какой ингредиент или на какой продукт питания может ну, происходить аллергия. Аллергия может происходить не только на продукты питания, это, естественно, она может и на пыль, и на бактерии, и на вирусы, и, ну, к сожалению, даже те самые безобидные рыбки, которые мы часто детям покупаем в качестве психоэмоциональной разгрузки да, или какого-то эстетического декора, они тоже могут вызывать аллергизацию организма, и ребенок может быть с какими-то проблемами на, с проявлениями на коже при наличии, скажем, вот этих рыбок. Ну, нужно еще раз проговорить о том, что если говорим о том, что влажные уборки нужно, естественно, проводить так, как... Кратно проведению санитарной нормы додерживаться вот. ну, белье, которое должно не содержать синтетические скажем, вещества или синтетические нитки. Вот. Мягкие игрушки надо, естественно, их или проветривать, или стирать. А лучше на мороз выносить. Это мебель, которую мы покрываем с вами, какими-то одеялами, покрывалами, естественно, их надо тоже точно так же обрабатывать, просушивать, проветривать, вот, скажем, хотя бы немножко давать в, это, воздуха. Вот, ну, то есть весь, по, скажем, наш хозяйственный пыль, пыль который осаждается на комнате если это ребенок уже заведомо с аллергией он может быть поддерживать эту аллергию ну, это необходимый уход скажем каждодневный уход матери за скажем проявлениями кожного заболевания. Вот. И э, если уже есть, скажем, такая проблема, которая э, беспокоит ребенка, беспокоит она этой выраженной сухостью, как я уже сказала, зудом кожи, естественно, за этой кожей нужно ухаживать. Э, раньше э, существовали такие поверья о том, что маленького ребенка мы с вами э, купали в череде, да, купали каких-то настроях, травах. Э, Трав, к сожалению, это неправильно. Почему? Потому что эти травы они не способствуют удержанию воды, скажем на, на коже. Вот эти травы, наоборот, пересушивают кожу. И получается, у ребеночка заведомо потом синдром сухой кожи. Промоцея пошла намного вперед. Сейчас существуют а, все, а, разнообразные эмоленты. Старая, добрая, проверенная, но зачастую уже не используется. Более современные методы существуют. И сейчас мы пройдем в школу атопического драматита, где, скажем, учат и беременных матерей, и матерей, у которых есть уже детки с этой проблемой, учат, как ухаживать за кожей, как купать этого ребеночка. К нам приходит врач-диетолог, объясняет, как правильно кормить ребенка, как правильно писать тот пищевой дневник, какие продукты можно употреблять, какие нежелательно, какие можно вида заменять. Вот, и объясняет все то, что, ну, скажем, какие бытовые проблемы возникают у родителей. Школа эта, атопического дерматита существует уже на протяжении двух лет. Она существует практически по всей Украине, в каждом кожнем диспансере областного, областного уровня. И два, два раза в месяц мы проводим активные вот такие занятия, привлекаем, скажем, и средства массовой информации, и азиты, выступаем на радио о том, что более конкретно, более правильно осветить эту по, проблему в медицинском ракурсе именно и дать понять о том, что это не психоэмоциональная проблема, это состояние кожи, которое действительно можно, за которым надо и ухаживать, и увлажнять, и смягчать. И это просто надо этому правильно обучить. Серед багатьох методів сучасної діагностики одне з ключових місць займає фіброгастроскопія. Детальніше про це в наступному сюжеті. Якість будь-якого лікування в першу чергу залежить від безпомилкового вірного діагнозу. Саме тому з появою передових технологій, зокрема методу ендоскопічного дослідження, можливості діагностування хвороб кардинально покращились. З'ясуємо, як працюють з використанням цих сучасних технологій в Кіровоградській обласній лікарні. Андрій Вікторович, во время исследования многих пацієнтів відправляють на фіброгастроскопію. В чем заключається суть цього исследования? Люди, які проходять гастроскопію, Получают точную информацию, которую потом доктор, направивший их на нашу процедуру, использует для, для лечения. То есть есть очень много заболеваний, которые имитируют язву. На самом деле человеку всю жизнь лечат язву, а у него ее нет и никогда не было. И, и таких моментов очень много. И поэтому благодаря развитию эндоскопии на сегодня в мире все остаются целыми невредимыми и все знают что внутри какие болезни внутри человек носит и соответственно от этого человек правильно поставленный диагноз это 50 процентов лечения какие заболевания можно выявить с помощью вашего исследования спектр заболеваний выявляемых при астроскопии касается всего всех верхних отделов желудочно-кишечного тракта это патология вся которая локализуется в пищеводе в желудке и в 12-перстной кишке. Поэтому полное название этой процедуры – эзофага, гастро, то есть осмотр пищевода, желудка и 12-перстной кишки. На сегодняшний день мы имеем видеостойку, дорогостоящий аппарат и мало того, техническое решение вопроса всех уменьшили существенно сейчас диаметр аппаратов, поэтому глотнуть его очень просто. Запись видео позволяет отдавать эти все результаты исследования на консультацию. Можно в другом городе консультировать, можно консультироваться в другой больнице, не повторяя исследования. А это очень важно. И поэтому для того, чтобы проехать проконсультироваться в другой больнице или в институте, человек везет с собой просто диск. На котором, на котором есть полная информация для того, чтобы доктор, который его просматривает, выставил свой свой диагноз, высказал свое мнение по, по поводу этого всего. Многих пациентов отправляют к вам, даже когда их ничего не беспокоит, нет никаких жалоб по желудку. Для чего это делают, в каких-то случаях актуально? Да, это довольно-таки часто бывает. Почему? Потому что... То, что человека ничего не беспокоит, это еще не говорит о том, что у человека все хорошо. Есть масса патологий, которые протекают бессимптомно и уже в терминальной стадии только э, дают о себе знать. М -м, зачастую людям делают какие-либо оперативные вмешательства, которые потом э, связаны с введением препаратов, э, и эти препараты дают, дают грубо говоря, осложнения по желудку. Для того, чтобы знать, применять эти препараты, нужно знать исходное состояние желудка. Выдержит ли человек? Человека не беспокоит никак ничего, но когда ему будет проводиться должная терапия, то у него может возникнуть масса проблем. Поэтому проще человека пролечить перед применением этой терапии и тем самым избежать массы осложнений. И второй вариант это, когда человека ничего не беспокоит. К сожалению, наша область в лидирующих позициях всегда по поводу онкологических заболеваний. И э, онкологические заболевания, к сожалению, проявляются тогда, когда уже сделать зачастую ничего нельзя. В этом коварство этой патологии, в том, что на ранних этапах человека никогда ничего не беспокоит. И только случайно у человека можно найти полип, который через года превратится в злокачественное образование. А когда уже оно будет беспокоить, это уже будет четвертая стадия процесса, когда ну, ни одна больница в мире не может помочь в этой ситуации. Поэтому, чтобы этого не допустить, лучше, конечно, проходить гастроскопию. Андрей Викторович, расскажите, фиброгастроскопия это ведь не только обследование, доступные лечебные манипуляции? Да, действительно, возможность всего лишь безучастного осмотра. Это время уже ушло. На сегодняшний день разработано очень много инструментов, при помощи которых можно активно вмешиваться в организм. Мало того, человек остается без единого разреза, и в нем происходит, как бы, произвести можно очень серьезные изменения. Опять же, можно удалять полипы, не делая лапаротомии, то есть, ну, как бы по-народному, не разрезая живот. И человек выписывается на третий-пятый день без единого шва. Естественно, попадает очень много у нас ненародных тел. Люди, которые носят протезы, очень плохо ощущают во рту мелкие, мелкие предметы, и поэтому кости зачастую они проглатывают. Наша служба работает 24 часа в сутки. Кто-нибудь обязательно дежурит на дому. Вызывают и мы достаем, если как бы человек обратился, то каждому обратившемуся оказывается помощь. Язвенное кровотечение в большинстве случаев своем останавливаются консервативно с применением лекарств, которые, которые пациент получает в хирургии внутривенно, и путем нашего вмешательства мы останавливаем кровотечение на какое-то время, а дальше хирурги делают все возможное для того, чтобы организм сам справился. За несколько минут дивіться продолжение интервью с опытным лекарем Андреем Тионовым. Вы узнаете, что именно фахівці эндоскописты могут существенно помочь людям, які желают схуднуть. Залишайтесь с нами. Как без муки не выпечешь хлеба, так без зверобоя не вылечишь человека. Зверобой – многолетнее травянистое растение. Произрастает у нас на Украине и, в частности, в нашей области. Произрастает на лугах, полянах, лесополосах. Собирается во время цветения. Это июнь-июль. Используется при очень многих заболеваниях. Из сырья готовят настои отвары Значит, настой готовят 2 столовых ложки заливает 250 миллилитрами кипяченой воды настаивают два часа процеживают использует по треть стакана три раза в день отвар готовят на водяной бане заливая 3 столовые ложки сырья стаканом кипяченой воды, настаивают 30 минут, охлаждают 10, после чего процеживают и доводят объем настоя до 200 мл. Используют по одной столовой ложке 3-4 раза в день. Настой и отвары используются как противовоспалительное, заживляющее антисептическое средство при ангинах, танзелитах, стоматитах в виде полосканий. Основное действие зверобоя спазмолитическое, то есть используется при гастритах, при холециститах, при воспалении желчевыводящих путей, при колитах. Используется в комплексе с другими лекарственными средствами при бактериальных воспалениях кишечника, при воспалении почек, это пилонефриты, нефриты и при воспалении мочевого пузыря, циститы, как антисептическое спазмолитическое действие. Благодаря алкалоиду гиперицину зверобой оказывает успокаивающее действие. Эти препараты деприм и гелариум, гиперикум, используются при депрессиях и нервных расстройствах. Применение зверобоя длительное и частое может оказывать побочные эффекты. Основным побочным эффектом зверобоя является фотосенсибилизация. Ой. То есть это реакция на свет. Аллергическая, можно сказать, аллергия на свет. Две недели это оптимальный срок которые рекомендуют применять траву. Способность зверобоя выводить медикаменты из организма нужно каждый раз учитывать больному при применении лекарств. Можно контролировать дозу путем ее увеличения или на время лечения просто исключить применение зверобоя и препаратов зверобоя. В старину зверобой считали волшебным растением. В детские матрасы помещали вместе с соломой чебрец, тимьян ползучий для того, чтобы ребенок крепко спал. И также добавляли траву зверобоя для того, чтобы оградить ребенка от испуга во сне. Зверобой можно использовать вместо чая. Зверобой заготавливают в период массового цветения. Срезают верхушки растений 25-30 см, срезают ножом или ножницами. Очень важно растения не вырывать с корнями. Период заготовки на местности 2 года. Высушиваю заробой таким образом. Выкладываю тонким слоем 5 см и периодически переворачивая. В хорошую погоду сырье высушивается за 4-5 дней. Если в сушилках, то один-два дня. Как проверить, сырье готово уже после сушки или нет? Значит, трава не гнется, а ломается. Это говорит о том, что сырье уже готово для хранения. Сырье хранится в защищенном от света месте, хранится три года. А теперь продолжение беседы про немовирные возможности эндоскопии в медицине. Вы говорите, доступны новые методики. Расскажите подробнее, что они себя представляют. Новинок появляется в нашей отрасли очень много. К сожалению, не все они доступны из-за своей высокой стоимости. Но эта стоимость определяется, к сожалению, европейскими стандартами. Соответственно, аппаратура стоит столько же. Для европейцев это доступно, скажем так, для нас это очень дорого. Но все мы живые люди, и поэтому пользоваться достижениями научно-технического прогресса все равно выгодно. Почему? Потому что экономится самое главное, экономится здоровье. На сегодняшний день из, того, из новинок, которые мы применяем, это мы ставим стенты, специальные сетчатые трубки, которые устанавливаются в полые органы для того, чтобы не нарушалась их, их проходимость. Это касается, конечно, онкологических больных очень много. И по большому счету это направлено все на улучшение качества жизни этих людей. И второе, это, которым, мы, которым мы широко пользуемся, это баллоны для похудения. Люди очень многие хотят похудеть. Но ввиду того, что привычка есть и желание есть, сохраняется всегда. И очень тяжело его перебороть, даже если человек стал на путь истинный, пошел в зал и хочет держать диету. И, ну, нельзя сразу переключить свой обмен веществ и свой рацион, получать намного меньше калорий и хорошо себя чувствовать. Для того, чтобы уменьшить это чувство голода, устанавливается внутрижелудочный баллон, который человеку дают чувство сытости. И это, конечно, не исключает э, участие человека в похудении. Почему? Потому что э, человек кушает, но э, ну, разов 5 меньше, чем, чем он ел до этого. И потребности такой в еде нет. Но физическая активность должна сохраняться на должном уровне. И Тогда это дает великолепные результаты. Принцип внутрижелудочного баллона разработан израильской фирмой. Баллоны э, помещают в желудок, они э, занимают определенное место. И человек просто физически не, не, не может переполнить свой желудок, потому что оставшегося свободного места остается немного. И, конечно, это с первые дни связано с с небольшим дискомфортом, который через сутки уходит желудок, адаптируется к тому, что у него есть внутри него находится баллон с жидкостью. Килограммы первые теряются уже буквально в течение первой недели, дальше это да, дальше прогрессирует, потому что пищи человек может съесть гораздо меньше, чем он тратит за, за целый день. Соответственно, все остальное тратится, э, восполняется энергетический ресурс весь за счет жировой прослойки и человек приятнее становится смотреть в зеркало. Расскажите, если вдруг баллон через некоторое время потребуется убрать, ну человек похудел, изменил свой образ жизни, возможно ли это? Да, конечно, баллон ставится на 6 месяцев. Иногда мы оставляем его до 8-9 месяцев. Потому что в дальнейшем за 8 месяцев у человека вырабатывается привычка по-другому питаться. Человек должен вести активный, активный образ жизни. То есть физическая нагрузка не исключается. То есть ты не лежишь на диване, а вес у тебя уходит сам по себе. Человек активно участвует в этом. И этот баллон призван просто создан для того, чтобы помочь победить чувство голода, которое заставляет двигаться к холодильнику. Ввиду того, что у пациента будет стоять баллон в желудке, требуется какая-то коррекция диеты. Нет, единственное ограничение – продукты, содержащие, например, грубую пищу. Это, например, гранат, это аккуратно нужно есть рыбу. Почему? Потому что мы часть костей, не ощущая для себя, мы проглатываем. Эти кости могут травмировать баллон, произведенный из высококачественного силикона, который может длительно находиться в агрессивной среде желудочного сока Але він не металічний, тому костями його легко пробить. Других ограничений немає ніяких. Це був останній сюжет програми. Зустрінемось за тиждень. І пам'ятайте, здоров'я це найголовніше.